Я приветствую зрителей телеканала ЮГ. В эфире передача «День депутата». И мы продолжаем вас знакомить с деятельностью наших народных избранников. Сегодня герой передачи – депутат от партии «Наш край» Игорь Варванин. Также мы расскажем о военном городке, микрорайоне, шество над которым взял несколько лет назад Игорь Валерьевич и предприятие «Бердянские жатки. Я работаю на Бердянских жатках, все об этом прекрасно знают, занимаюсь хозяйственной деятельностью на предприятии. Предприятие на сегодняшний день стабильно работает, дает возможность очень многим людям работать, зарабатывать и кормить свои семьи. Это прекрасно. В сегодняшнее наше время очень тяжелое и трудное. Я считаю, что вот, если у нас в стране будут рождаться такие предприятия с большим потенциалом, с перспективой на будущее, то страна только от этого выиграет. Предприятие сегодня, я скажу без всякого пафоса, оказывает очень большую помощь военному родку, микрорайону. Мы являемся шефами, скажем так, микрорайона. Вы знаете, за последнее время очень много проблем, связанных с городком, ну, мне не стыдно будет сказать, но мы э, многие вопросы решили. Вот приходит, наверное, момент в жизни каждого человека, когда ты думаешь, да, вот если я буду сидеть дома, я буду только скулить и жаловаться на сегодняшнюю жизнь, при этом ничего не делая, наверное, ничего не получится, да, просто э, хочется помогать людям. Вот пусть это звучит так просто, э, но это действительно так. Я получаю огромное удовольствие. Вы знаете, вот для меня сегодня э, самая большая э, радость в жизни, да. Это понятно, это моя семья на первом месте, мои дети. Мне люди при встрече говорят, Игорь Валерьевич, спасибо вам огромное за ту лавочку, за ту вымощенную дорогу где-то да, сделанную там, оказали то ли это материальная помощь, то ли, то ли просто поговорить с человеком. Вот я получаю от этого огромное удовольствие. Есть хорошая поговорка – друзья познаются в беде. Так было и в сентябре 2014 года. Представители предприятия «Бердянские жатки» одни из первых пришли на помощь жителям военного городка. Тогда же Игорь Варванин собирает вокруг себя команду активистов микрорайона и вместе с бердянскими жатками берет шесто над военным городком. Начинают с благоустройства отдаленных уголков поселка, на которые не обращала внимания предыдущая власть. Осенью 2015 года отремонтировано несколько аварийных крыш домов в военном городке. В этом году мы не будем уже ставить тазики, когда будет идти дождь или будет ставить снег. Ну, большое спасибо им, что откликнулись на нашу просьбу и сделали нам крышу. Мы долго-долго просили, чтобы нам помогли с крышей, потому что особенно после стихии последнего нам ее подорвали, подорвала стихия. Обращались и в городскую, и нам никто ничего не, не помог. Обратились к биржанским жадкам, нам вот, пожалуйста, помогают. Большое им спасибо. Кровля полностью перекрывают крышу нам. Ремонт полностью кровлю нам переделывают. Так что мы очень им благодарны за работу. Дай Бог, чтобы все было хорошо. И они помогали людям так, как нам взялись и людям помогали. В этом же году жильцам 11 -го дома в военном городке шефы помогли сделать отмостку фундамента. А в 13 доме в одном из подъездов сотрудники бридянских жаток сделали ремонт как рассказывают благодарные жители микрорайона. Шевское предприятие помогает военному городку больше, чем коммунальные службы города, которые отвечают за благоустройство. Мы поменяли полностью ливневую канализацию, вот пластиковый, видите, да, по стеночке спускается труба у нас, сделали штукатурку внутреннюю, панели, покрасили, освежили, то есть создали вот уют, какой-то элементарный комфорт. Плюс вот козырек от дождя перед входом в подъезд тоже был в плачевном состоянии. Мы его немножко подрихтовали, скажем так, да, вот освежили, и совсем другой вид он уже принял. И отмостка у нас вот была здесь тоже немножко разрушена. Мы ее восстановили, и сейчас вот ливневые воды очень хорошо уходят по дорожке, по желобку. Так что вот объем, пожалуйста, виден на лицо». Местные жители рассказывают, что долгое время военный городок был забыт властью. Поэтому проблем накопилось много. Игорь Варванин заверяет, что ситуацию изучил давно. И на сегодняшний день многое удалось решить. Мы очень много помогали до депутатской деятельности моей. Ну вот мое личное мнение, да, я Увидел какое-то разделение в микрорайоне, то есть вот э, часть людей как-то жила обособленно, это э, жильцы многоэтажек, да, и есть какая-то часть, которая также жила по своим законам, по своим каким-то меркам, это люди, проживающие в домах барачного типа. Вот. И э, я увидел массу нерешенных проблем. Это и кровли, это и дороги, подъездные пути, это и проблемы э, для инвалидов, там есть люди, проживающие, э, скажем так, с ограниченными возможностями, да, те же подъездные пути к домам частным. То есть вот остаться безучастным к этим проблемам, но ну это на сегодняшний день, я считаю, кощунственно, да, предприятие оказало очень сильную, большую помощь в этих вопросах. Мы, я еще раз повторюсь, я это говорю без всякого пафоса, да, но предприятие действительно оказывает сегодня огромную помощь по мере своих сил, возможностей. Мы сделали и кровлю на 21-м доме. 21 да, у нас там проживает пенсионер, она инвалид чернобылец, мы оказали ей очень хорошую помощь, она нам благодарна. Мы сделали подъездной путь для человека с ограниченными возможностями инвалида, это 25-й дом, если не ошибаюсь, да. В планах у нас там между домами сделана щебневая подсыпка, но она сегодня не отвечает никаким, скажем так, нормам, ходить по ней просто очень сложно, да, вот обычный щебень, крупный причем такая фракция. Uh, у нас в планах вот с комитетом сделать там дорогу, подъездной путь нормально, то есть асфальтировать дорогу. Да? Это то, что у нас вот делалось и в перспективе на будущее. Uh, мы uh, занимались ремонтами ливнестоков. Это еще до того момента, пока я был, скажем так, работал на предприятии, занимался, вот просто оказывали помощь не как депутат, скажем так. Скажем так, общественная деятельность. Да, общественная деятельность, да. И вы знаете, вот шевская помощь была оказана, да. Она и по сей день оказывается тут, без всякого мы говорим об этом. Делали ремонт и стоков И кровли мы ремонтировали. Это и 12-й дом, это и 10-й дом, и, и 20-й 20 мы частично... Да, где-то мы что-то не успели сделать, мы что-то не смогли. Но я людям говорю честно, открыто, без всякого. Мы попытаемся, мы сделаем. Давайте вот вместе подумаем, как нам лучше сделать. Как нам выйти из этого положения. Да? Давайте вот, может быть, на сегодняшний день вот этот вот вопрос, первоочередной, первостепенный, кричащий. Где-то помочь, может быть, инвалиду. Может быть, действительно, кому-то сейчас льется вода на голову в квартире. А ваш вопрос, вот, люди с пониманием относятся. Меня это радует очень. И просто как человека, как депутата. То есть нет такого, что вот давай ты мне сделай сегодня мою проблему решить, а потом вот все что угодно. Я благодарен людям за их понимание. Это прежде всего. Будучи депутатом Игорь Варванин продолжил активную работу в микрорайоне. Весной 2016 года начались работы по благоустройству улиц. Были проведены субботники. Активисты микрорайона очистили мусорную площадку, которая многие годы напоминала стихийную свалку. Также предприятие «Бердянские жатки» предоставило технику для расчистки территории. Позже были привезены и уложены железобетонные плиты. Жители вот окрестных домов 20-го, 10-го и двухэтажек обратились с тем, что нельзя вынести в плохую погоду, а вы вынуждены одевать резиновые сапоги для того, чтобы вынести мусор. Здесь постоянно грязь. Они долго обращались, но не позволяла нам погода Затянули немножко мы с этими. Ну, погода восстановилась, мы, видите, выполняем то, что обещали. Благодаря нашим шефам, вот, э, бердянские жатки выделяют технику, район, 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 по нашей просьбе. И мы делаем все, чтобы у нас в городке было намного уютнее, чище. При поддержке местной власти и инициативе предпринимателя в военном городке установили автобусные остановки. А на конечной девятого маршрута перевозчик построил диспетчерский пункт с комнатой отдыха. Здесь сделан заездной карман, уже вот поставлены две плиты дополнительные, ушли мы с дороги. Спасибо активистам района, неравнодушным всем жителям, которые помогали в действительности. Делать такое дело доброе. Это все Делается для того, чтобы людям было комфортно, особенно вот в зимнее время. Приятно работать с такими людьми сегодня. Мы будем только помогать и стремиться к тому, чтобы э, наш микрорайон, наш город процветал и все делать для людей. Как отмечает депутат, многого он бы не сумел сделать без взаимодействия с комитетом микрорайона, в котором работают небезразличные люди. Я хочу сказать огромное спасибо. У меня прекрасная команда людей которая мне сегодня очень активно и а, плодотворно помогает. Я благодарен и шмаровозу Ивана Ивановичу прежде всего. Я благодарен тем людям, а, небезразличным, не безразличным, которые действительно сегодня хотят как-то изменить свою жизнь. Хотят, а, чтобы их дети, их внуки, а, скажем так, имели хорошее будущее, скажем так, да, Активизируются, приходят с очень хорошими предложениями, приходят со свежими мыслями, помогают нам. Я благодарен этим людям. Естественно, со своей стороны хочу сказать, что и я, знаете, вот за последнее время а, начал, что ли, больше, больше проявлять внимание, больше а, активности, потому что сама жизнь заставляет и... А, вот масса тех нерешенных проблем, вопросов, их просто некому будет решать. Если мы все будем отсиживаться дома, да, я думаю, что ну, мы проиграем. Наша страна никогда не встанет с колен. На сегодняшний день, я прошу прощения, на сегодняшний день, если мы все будем активны, то мы только выиграем. Хочу сказать огромное спасибо и комитету микрорайона, который был до нас. Я об этом уже говорил всем, и ни этого не скрываю. У нас двери открыты для всех. Вы знаете, вот на мой взгляд, сегодня основная проблема для всех нас, жителей, не только микрорайона, города, но и всей страны. Как мы войдем в осень, да? как мы будем жить, как мы будем оплачивать наши коммунальные услуги. Сейчас эта проблема на слуху у всех, у каждого. Поверьте мне, я нахожусь в микрорайоне практически каждый день. Я общаюсь с людьми. Иван Иванович Маровоз постоянно с людьми находится. И одни и те же вопросы. Как, что мы будем делать сегодня осенью? Есть вопросы, связанные с установкой учетов газопотребления, водопотребления, электроэнергии. Но пытаемся выходить на руководителей этих компаний, наших городских, скажем так, да, отделений выяснять, есть какие-то мелкие вопросы, те же установки счетчиков в квартирах, домах, льготные какие-то категории, пытаемся. Еще раз повторюсь, не везде все получается, как хотелось бы, да. Но пытаемся выходить из положения. То есть вот все, что умеем сегодня мы, скажем так, в законных рамках нашей рычаги управления, мы их применяем. Военный городок необычный микрорайон. Здесь проживают бывшие летчики со своими семьями. Как известно, завоевать доверие военных непросто. У Игоря Варванина это получилось. Я пришел в коллектив. Я помню и я знаю, вот э, в силу того, что это особая категория людей, проживающих здесь на поселке, люди военные, люди э, твердых моральных устоев, скажем так, да, чести правдивости. Они тоже на меня смотрели с некой опаской. А сможет ли этот молодой вот продержаться здесь? А что он сможет сделать? Да? А как он будет решать сегодняшние проблемы? А, Где-то в душе я тоже чего-то побаривался. Это нормальное явление, считаю. Ну, невозможно прийти и сказать, я вам сейчас решу все ваши проблемы, все будет хорошо, вы меня любите, носите на руках. Нет. А, было очень много проблем, мы находили общий язык, естественно, мы смотрели друг на друга. На сегодняшний день я могу сказать, что вот у меня, у нас подобрана очень хорошая, дееспособная команда, которая в состоянии решать не все, но большинство вопросов. Я вижу от людей вот я говорил о том, что мне сегодня не стыдно пройтись по поселку в любое время дня и ночи. Да? Во-первых, я всеми уже узнаваю. Меня все знают. Люди здороваются, люди улыбаются. Я не вижу свой адрес, не вижу и не слышу ни одного плохого слова. Конечно, я не могу быть одинаково хорошим для всех. Я это все прекрасно понимаю. Пусть один кто-то скажет спасибо, кто-то улыбнется. И то хорошо, я кому-то помог, я кому-то реально сделал доброе дело. Но будущая жизнь покажет. Я не буду останавливаться. Поверьте мне, я буду работать со своим коллективом, я буду поднимать людей, я буду поднимать их на то, чтобы они не отсиживались дома, а пытались совместно решать все наши проблемы. Я буду работать и с прежним коллективом комитета. Прекрасные люди. Я ничего не хочу сказать по поводу их WHADES. Очень много хороших наработок. Я думаю, в будущем они нам окажут хорошую пассивную помощь во всех наших делах. Поэтому, скажем так, вот процесс становления меня как человека здесь, на поселке, да, происходил по нарастающей. Мы сегодня общаемся. Я прихожу. То ли я нахожусь на рынке, то ли я нахожусь на бараках, то ли я нахожусь среди воинских, воинской части, которая находится у нас за пределами территории военного городка. Мы везде находим понимание, мы везде находим общий язык. Мы пытаемся решать вопросы. Вот недавно было обращение очередное со стороны воинской части ПВО, которые ребята у нас здесь несут службу круглосуточно по защите наших воздушных просторов. Прекрасные хлопцы, ребята, я им так благодарен за их работу, за то, что они позволяют нам спокойно спать сегодня. Вот сейчас пытаемся решить вопрос по ремонту их бытовых, скажем так, помещений. Элементарно, душевые солдатские сегодня находятся в плачевном состоянии. К нам обратился командир части с просьбой оказать помощь в решении этой проблемы. Я подготовил депутатское обращение на имя мэра. Сегодня получен положительный ответ приедут сметчики э, с управления ЖКХ, сделают, э, посчитая, сколько чего, каких материалов, и мы окажем ребятам помощь. То есть я, я говорю о том, что очень много вопросов решается сегодня, очень много. Я хочу сказать огромное спасибо и нашим властям, и Владимиру Павловичу Чапурному, и управлению ЖКХ, и всем депутатам. Вот нет сегодня безучастных людей, которые просто сидят, отсиживаются и решают какие-то свои там интимные вопросы, да, скажем так, производственные, я имею в виду. Сегодня очень много проблем решаем. Я думаю, что вот в нашем единстве, в нашем сплочении, вот, это залог того, что мы будем работать, будем делать для очень полезно, много хорошего.